Я в одном с видео говорил, что вот эта река, это Днепр. По крайней мере у меня, когда дует восточный ветер, она просто выключается. Вот, допустим, не облачко, не тучки и восточный ветер. Все, не поклевки. Но охота пуще неволя, будем пробовать. Как говорится, мормышкой, я думаю, можно уговорить хоть кого-нибудь. Вот как-то так. Да уж, да уж. Вот. Ну вот, от нуля ушли. Ну вот, хоть насладился поклевками. Да ну ты что, это от до содрали. Вот как я вот здесь попробую. Попробуй. И вот, кидай, будет сейчас окунь, 100%. Там были дальше хорошие. Так вот и кидай туда. Да. Вот в данный момент можно даже не затапливать сильно. Опа. Пока ты нацепишь это все, я повылавливаю их всех. Сейчас будет. Ну видишь, ну может, понимаешь, я в цвета не верю, но. Бля, точно сидит. Так я ж тебе говорю, сейчас. Ну. Что ты мне. Опа. Я его затоплю, подкину. Ну вот в чем разница мормышки и спиннингов. А Артем, сколько у тебя тест какой? До 12 грамм. Вот Тёма кидает вон туда, а я кидаю себе под ноги. Он ловит 300 грамм окуня, а я ловлю то, что мне остается. Но я словил уже штук 20, а он еще одного, но зачетного. Ну вот видишь, у тебя ракен блестящий. И я вот мормышку, сейчас привязался, тоже поставил, головка блестящая. Я хоть цвета не верю, но блеск немножко привлекает вот этого товарища. Мега рыба. Неважно, ты... Как начали мне там, какая пятера, она там свинца объелась, она там, а спиннинг тоже на ультраке, блядь, хуйней занимался. Что ты пиздишь? Да идите вы нахуй, я должен вам объяснять, что такое. Я уже давно остыл от этого. На рыбалке еще большое дело имеет общение. Вот сколько, вроде бы, мы с тобой, наверное, где-то уже час разговариваем, тут ловим. А время прошло, мне кажется, 10 минут. Вот так вот. Ладненько. Рыбалка удалась, это главное. Так, ну потопали дальше. Ну вот и ответ на вопрос, можно ли обловить наноджигом или мормышингом, скажем, ультралайт или даже вообще поплавочников. Можно. Но это будет в количестве.
но в качестве, естественно, проиграешь. Но удовольствие, не знаю, кто получил больше. Мормышка, к ней нужно прийти. К ней нужно прийти и начать ловить. Вот. Привет. Тебе было что на кормушку? Глухо сегодня, пиздец, нахуй. Наджигов. А мы мормышем. И так. Тоже. Ну, штук 50 окуней словил. Уклеечка после фотосессии домой. По поводу приманок. Ну, мнение мое немножко поменялось. В отличие от прошлогоднего, приманки в принципе работают всякие разные. Вот откушен хвостик у этой пиявки и словлена уклейка и поклевки. До этого был мотыль искусственный, он уже весь изжеван был, и отвалилась свинцовая головка, он уже тут все болталось. То есть, если бы я не оторвал бы ее, не повесил на дерево, ловила бы. Поэтому, особенно на активную рыбу, я думаю, что можно... А я так и сделаю, как-то попробую на пенопласт. Я думаю, будет то же самое. Эффект тот же будет. Как успехи? А одинок ушок и верховодка? Я уже на опарыше, я уже на червяке, ни хрена. Переходи на мормышку. Ну вот, друзья, считаю, что рыбалка удалась. Восточный ветер не помеха. Он просто мешал от того, что он ветер. Да, много пролетело, я вижу, поплавочники. Ну вот, Артема встретил, он как бы окунька пополовил. Но, если взять по количеству, то я могу сказать, мормышка на порядок всех тут это самое сделала по поклевкам. По качеству, ну, мы ж не за рыбой, мы на рыбалку. Я провел хорошо время, пообщался с друзьями, с товарищами, половил рыбку. Шикарная погода. Что еще нужно? Все, рыбалка удалась. Всем ни хвоста, ни чешу и до новых встреч. Всем пока.